Доброе утро, дорогая аудитория Ютуба. Смотрите, какая у нас классная погода, солнечно. Не знаю, насколько тепло сейчас. Я выходила, было мне холодно. Вот она я, немножечко здесь поделала себе бровки. Я их не щипаю, а всегда убираю воском. Так, а ну секундочку. Я тут параллельно просто делаю блинчики. Муж сказал, хочет еще блинчики со сгущенкой вареной. Сгущенка есть, блинов уже нет. Кстати, я блог выложила вот такие вот, которые вы выложили у меня предыдущим. Так что сейчас делаю блины. Сковородка у меня тефалевская, хорошая. Мы ее брали по скидону. Я сделала на пол-литра приблизительно. Вот это готовлю. Короче, сделала вот это бровки. Тут немножечко, тут усики убрала. То и таке. А вот блины готовятся. Один у меня первый раз в жизни сгорел полностью, что его выкину собаке. Это собаки. Вот. И у меня печеночка. Печеночку, я, знаете, буду сейчас мыть и разделывать. Параллельно сегодня будет печенка в сметанном соусе. Вообще муж не очень любит печенку, но мы иногда время от времени делаем в сметане. То есть он ее может покушать, но редко. Ну, вот, так что сегодня будет печенка. Потому что надо понять, что у нас есть вообще. Ну, смотрите, здесь капустняк. Пюре запачкалось, блин, сейчас сказала это. Так, это гречка. Тут у нас вот с гриля, кстати, курица. О, я хочу эту кусок мяса съесть. Короче, есть только подлива с мясных шариков, чуть-чуть. И это, короче, надо готовить. Так что сегодня в сметанном соусе будет печень. Так, в общем, всем хорошего дня. Мы начинаем сегодняшний продуктивный вторник, вспоминаю день недели. Мы вчера что сдавали анализы, кстати, я не помню, в том влоге я говорила или нет, по-моему, нет. Сдали кровушку, сдали мочу. Говорила я, да. Вот, будем, наверное, завтра буду писать уже семейно, спрашивать, есть ли результаты. Все, начинаем наш денек. Как я не просила, Маргарита все равно сорвала цветочек. Посмотрите, какой он миленький, красивенький. Здесь они миленькие вот растут. Мы вышли на улицу. Я с горем пополам приготовила печень с грибочками, со сметанкой. А где песок весь делся? Давай этот песок обратно. Ты что? Но я тебя больше носить не буду, песок. Смотрите, что мне начудила. Я тут песка, я, наверное, носила, понатягала. Она мне его весь под ноги выкидывает. Да. Вот это сюда. Это ж песок, Маргарита, больше не будет. Папа то привез, то не означает, что он всегда есть. Так, друзья, скоро уже и тепличку ставят. Надо посмотреть, будут ли морозы. Если не будет морозов, то все, землю не надо, только песок он. Если не будет морозов, то можно уже тепличку ставить. Я сейчас приду. У меня свекровь что-то там перерыла все, траву убирала. И в итоге убрала мои семена, наверное, мою Вику тут. Видите, это она перерыла, убирала траву, которая растет, бурьян. Вот, а получается вообще, вот мой кусок, там и вот он. Вот когда не будет что? То не снег, да тьфу. То полиэтиленку открыли, дочь. Да, тепло сегодня. И что я вам хотела сказать? Что я вам хотела сказать? Что я вот тут... Тут у меня вообще лук был посажен, но что-то натоптался мне тут уже. Это не я, это у нас свекровь. Так, ладно, хрен с луком этим. Вот так вот тепличка будет стоять. 4-метровая. И здесь посажу раннюю капусту, редисочку, зелень. Вот, зелень надо, с редиска уйдет, потом будут на это место сажаться другие культуры. Ну, какая-нибудь капуста. Низкорослая, то, что по тепличку хочу поставить, чтобы она стояла. А вот помидоры я не буду в тепличке в этом году. Ну его нафиг. Они потом мне рвут тепличку. Она ж маленькая. Да чуня? Тепло, ветра нету. Классно так. Да? Дай бог разберемся со всеми делами и курей заведем.
Это я здесь малину посадила. Выкопала и посадила. Кто? Бери. Так, интересно, что там наши розочки? Почечки просыпаются. Видите? Малину вот эту не... Ой, эти розы не обрезают, поэтому я их не обрезала. Вот. Сейчас налью воды. Налью. Аккуратно, она ж колючая. Воды. Ну, конечно, больше. Ой, как она тяжелая. Гуляй. Ай, крокодил. А я крокодил, посмотрю. А я крокодил. Хочешь траву бери, отвали? А, еще как и боты, а, такое. И мы готовим куртка, да, на меня. Ты мне сисим? Сисю. А, неделю. Мы уже поспали и снова на улице. Поэтому вещаю с улицы. По-моему, крайний раз тоже с улицы было. Вот так вот поставила здесь варенье, которое нужно доесть, сахарок, чаек. Кого открыть? Ты же сказала закрыть недавно. Я сказала, Теперь открыть? да. Маргошка тут гуляет с куклой. Я хочу пораспалить костер, попробовать. И пожарить, у меня там кусок филе есть и пару грибочков. Чисто просто нефиг делать. Что? Скажу вам так, что всегда нервничаю, скажем так, запалится или не запалится костер. Всегда это как-то сложно для меня. Ну, посмотрим. Вот это если сейчас не распалится, то все. Все равно у меня ничего нету. Ни жидкости, ни бумаги особо уже. Надеюсь, может получится все-таки. Так, хотела вам сказать, что все у меня получилось. Распалила костер вот немного, как и планировала, с горем пополам. Ну, как-то пошло само дело. Здесь у меня один кусочек филе, это чисто просто для понту. И грибочки. Вот. Малая тут гуляет, Сару убаюкивает вместо куклы, да? Дочь. Сегодня у нас 5 марта, кстати, доченьке сегодня 3 года и 2 месяца. Ура! С днем рождения! Вот, а в этом 7 числа я иду на день рождения к Куме. Думала, что сегодня день. К Куме иду на день рождения, выбирала сегодня, что одену, точнее примеряла то, что у меня есть, что мне нравится. Вот, и пока малая спала. Ну вот, будет вам еще контент с дня рождения.
Смотрите, как уже потемнело, посерело, скорее, не потемнело. 6 час. Окей. Это какой-то камон. Мама, какова? Вот. Посерело уже. Так вот. Пожарю мясо. Сейчас съедим с Маргаритой это мясо. Да и все. Кайфуем. Все получилось у нас, да? Давайте, дорогие. Вот по поводу курицы я не уверена еще. Хотя, что тут быть не уверена? Она, конечно, готова. Забираем. Не знаю, хорошая эта идея или нет, но только подумала о том, что можно картошку кинуть. Это моя? Что? Вот. Нет, это у нас одна будет та тарелочка. Может еще приготовится что-то. Я буду кушать. Да, смотри, вот мясо. О, и кетчуп. И кетчуп тебе взяла, и хлеб. Ну, лук я буду. Так что... Да что ж, оно горячее, теплое. На, макай в кетчуп. Мама взяла еще лучка. Ай, бой. Так, уже всем добрый вечер, мы дома, поели, все классно, Рома пришел. И вообще, я не умею этими штуками пользоваться. Я делаю маску, Маргарита купается. Да, я тоже делаю. И Маргарита делает маску. Они мне всегда сползают. Неудобно. Я сегодня сделала заказ на просторе. Никогда там не делала заказы, короче. Сделала заказ крушон-пушон, как он там, крушон, тоналка. Да. Кушаем. Сейчас покупаешься и будешь кушать. Нет, вот так вот. Заказала крушон, заказала фиксатор гель для бровей бесцветный. Потому что есть коричневый, я не хочу, хочу бесцветный. И заказала... Блин, что-то... Что-то еще заказала, не помню. Блеск для губ. Давайте. Вот так. Блеск для губ заказала и что-то еще. Не помню, что это. Как с ней что-то записывать? Мама, Если у нее в одном месте шила. Опи. Вот. Короче, хочу вам сказать пока, потому что буду закругляться. Уже думаю, этого хватит на сегодня. Завтра снова встретимся с вами. Всем спасибо за просмотр, спасибо за лайки. Всем пока.